Всем привет, это вторая часть. Матвей, поздоровайся. Всем привет. Поздоровайся. Привет. Поздоровайся. Всем привет. Это они все долбоебы. Красиво вызывайся долбоебами. Сам долбоеб, что если обзываешь? Я тебя сейчас врежу. Нормально, на видеокамеры. Нет. Нет. Я не матерюсь. Он о мате говорит. Да, тоже мат. Аня. Ой. Мат? Да. Ой. Всё. Сейчас она должна будет сюда. Опа. Опа. Охренела. У тебя не видно машину, Саня? Где? Да, теперь видно. Машину. Вот моя машинка. Пау-пау-пау. В прошлой части я вот до такого состояния довел. До такого говна. Так. Я с этого видео. Понимаешь, говном. А чё, Матвей, как ты думаешь, мне что сделать? А? Ножик. Нет, Матвей, как ты думаешь, что следующее по этапу мне делать? Ножик. Самолет. Давайте самолет. Не салон, а кое-что другое. Кузов прокачивать. Да, кузов прокачивать. В ту сторону. Кузов прокачивать третья часть. Так, вот да, вот вообще правильная деталька. Ура. Ура. Ура, ура. Не хреново и что? Хреново и что? Да хватит хрен говорить. Задолбала. Хрен. Сейчас ударю. Потом я тебя ударю. Девочек нельзя бить. Да, естественно. Нормально. Я говорю, тоже девочка. Да. Для меня парень. Нормально. Машина совсем не видит, что какой собственная сестра. У меня, смотрите, все, у меня почти тачка готова. А ты его прокачивать будешь? Да. Прокачивать, конечно. Да. Я тут борты, скорее всего, поставлю. Боже, борты. Вот, Саня, это будет типа радиатор. Радиация. А это радиация была. Логично. Да. Это сейчас логично будет. Сань, ты знаешь, вот колеса на болтах делать, это что развалка была, да? Угу. Бим-бом. Лям отдал, чтобы развалка была. Да. Может, бабушка... Это если что, пацаны, это вам тут не монтаж, самый настоящий монтаж. Самый не настоящий монтаж, это самый настоящий развал. У меня, одно колесо буксует. Да у меня вообще тачка. Матвей, думаешь, что мне нужно свет. Матвей, думаешь, что лучше, бабушка ножик или обычный ножик? Ножик бабочка, конечно же. Да. Вот так вот. Видите? Не знаю, зачем это, но зачем-то надо. Так, стрибал ставим. Да, Мама потеряла виллу. Так, пошли одеваться. Так мама потеряла виллу. Если бы она нас потеряла, мне бы повезло. Одеваться пошли. Вот так вот капот. Я спалил, я фуралил. Что ты спалил? То есть ты даже не понял, что я спалил? Да. Ну что вот это? Машина. Нет, вот это. Пойдем ножку помоем. Ножку помоем. Крыша. Окей. Значит, не спалил. Курятник. Какой, блин, курятник? Коровник. Какой коровник? Это багажник. Нет. Спойлер.
Капот. А, точно, это я только что хотел капот сказать. Почему тогда не сказал, если хотел? Ну, блин, вопросы уже истекли. Так, ладно, затянем сейчас колесико. Так, сейчас буду я ехать, пусть меня встречает Москва. Это еду я, встречаю Москва. На капоте трехлучевая звезда. На моей заднице 3,2. Ой, ну что ты говоришь, задница? Мог бы сказать просто попа или задница. На капоте трехлучевая звезда. Это еду я, встречаю Москва. На моей заднице 3,2. Не задница, а попа. И жопа. Или... Песни задница. А почему не жопа? И говно. Да заебало! А что заебало? А ты хрен мне сейчас сказала. Сам говоришь, ей хрень не говорить, а сам говоришь. Да. Так а что, я ж первый раз сказал. И хрен ли, а не хрен. Чё? А ну сам сейчас хрен сказал бот. Ну, Вы что, вы заново съемку начали? Да. не, У меня просто камень. Я вот сюда ее поставила, и вот это нечаянно кнопку нажала. Она выключилась. А сколько? Болтик, болтик, болтик. Болтик, блин. как ты говоришь, бип. Он с мамой посмотрел, звони маме. Зачем? Ну что, я по-моему постучала уже. Мне пофиг. Тебе надо, ты и звони. И пофиг, что у А тебя мы нет шашлыки телефона. жарим. И чё? А вы шашлыки жарите? И чё? Нет, это шутка. Мы только собираемся уже. И чё? Мне как поздно. Да мы вообще, это еще не поздно, мы вообще там в 10, в полдесятого жарим их. Я уже начала паниковать, где мама. Да они не придут. Они знают, что мы поздно придем. Что ты делаешь? Я борты, я ботик. Палочки? Да. Что Где такое палочки? А, А, обычные палки? Я пошла с вами палки жарить. Как же мы с ней еще будем надену. ставить? Я кофту надену. А ну хотя надо. А блин, а как я уже хочу? Саш, вот если что, твоя вода и моя, вот. Если что, вода, вот смотри, на рисунке. Тут зайка, тут... Почему я лох? Я буду с вами жарить его, вот. а я не буду. Ну и фиг ты, Саня. Саня! Андрей, у меня после этого маршмеллоу живот болит. Вот. Гав! Давай. Ты говоришь но. Гав! Но! Вот так вот. Гель! Но! Хуй! На! Вот так вот. Обосрали. Так. На капоте трехлучевая. Твоя звезда, еду я, встречай меня, Москва. Нет, меня не говори. Это еду я, встречай Москва. Ну да, я говорю меня. Мне так больше нравится. Так. Оу. Щит. Я понял. А теперь смотри. Вот это вот так вот поставлю. И будет лобовик. Да, у тебя что зубы? Покажи. Ну вот. Зрители. О, дерьмо. Сам Ну ладно, не дерьмо.
На самом деле мне не нравится, потому что у нее бортиков нормальных нет. Ну да, потому что я не хочу, чтобы у меня машина вот такая вот перевернутая. Перевернутая она как-то по-типому выглядит. Ну, для меня перевернутая это заниженная в полы. Вон, потому что щелки даже нет. Ну мне заниженную не надо. У меня для бездорожья. У меня вообще квадроцикл машина. Нет, Есть такой квадроцикл, который с кабиной одной, и он похож на Матис. Такой. Матвей, смотри, первая часть лобовика готова. Смотри. Сейчас вторую таким же способом сделаю. Стоп. Ну вот это получилось. А что тут бортика нет? Ну, это проблема у нас. Это я, короче, в ДТП попал, сейчас же буду новые борты заказывать. Борты с Алиэкспресс пришли быстро как-то что-то. Что-то как-то быстро все. Казан экспресса. Просто с Казан экспресса приходит быстро. Казан? Да. Я тогда с Казани заказал. У тебя тут даже вот так вот колесо повернуто четко стоит. Ля, ты бедолаг. Мне будет жалко твою машину разбирать. Так не разбирай. Ну, я разберу, скорее всего, потому что... А чего? Ну, потому что надо разобрать ее тачку твою. Либо я ее не разберу, либо я на ней буду гонять. Нет, ну если... Я не буду разрешать на... Вот когда этот конструктор ты в город заберешь, буду разрешать тебе на ней гонять. Ну, скорее всего, я ее разберу. А чё? Ну, блин, как я конструктор-то закрывать буду, боже. Матвей, смотри. Моя-то машина маленькая. Смотри, лобовик. Посмотри, как моя машинка преобразилась. Мажор хрен. Машинку не видно. А вот она, твоя по запчасти. Машинка не видно. Да, твою машинку не видно лучше. Это вообще вот так вот. Да, вот так вот видно. Вот она, моя машинка. Лобовик распался. А хочешь прикол? Я вот точно такую же Жигу делал, только вот с такими колесами. Из моего конструктора. То есть это вот точно копия моей Жиги. Ты колеса поменял. Да. Цвет шины тоже поменял. Да, вот такое вот дерьмо у меня получилось. Нет, не дерьмо, это Жига. О, у тебя даже руль есть и бибитка. Да. Это конечно. Да. Еще лампа-двери чуть-чуть не работают. Ну смотри, это стекло. Вот так вот. Видишь? Это блокировка. Да. Видишь? Вот так вот. Видишь? Видишь? Да у тебя прикольные двери вообще получились. Вот так. Я свои двери сниму и себе на тачку поставлю. СПС! И надеюсь, ты еще передок снимешь. То есть вот это вот. Серия. Да. Ты все-таки догадался на меня. Все, я переезжаю вот сюда, вот в новый гараж, в который проведен свет. Потому что в старом гараже без света что-то как-то не показывает. А у меня тоже есть свет. Можно вообще вот так вот дискотечку вот тут устроить. Не, Матвей, знаешь как? Давай сделаем вот так. Проведем электричество на весь город.
Ага, блин, мне вообще-то не видно. И вот так вот. Чтобы и Леве, и мне, и тебе. Да у тебя есть свой свет. Нет, чтобы наш полигон вот этот вот освещался. Тогда давайте вот так. Да. В городе Вот свет так. есть. Все? Тогда тут мой гараж. На трек-полигоне. Да. Да ты чё все сломал? О, Санек, это можно вот так вот на твой телефон. Не, Это будет вот такая подсветка. Можно экран Нижняя. убрать? я чуть-чуть сухпуль позволил. Ля, ну в принципе я бамперы могу вот так вот пришпиндурить. Ну это будет по-тупому. Вот так вот. Я дерьмо какое-то. У тебя будет все, тебе не повезло, у тебя будет передок люфтить. У тебя машина крутая, но она вся люфтит жестко. Да, это просто тупо вот. Давай откручу, сейчас все болты нормально закручу. Дима, ты лучше, как у меня, систему делай как. Затягивать все. Вот у меня вообще практически машина не люфтит, кроме колес. Дима, я от ветра испугался. Я тоже обосрался. Вот смотрите. От этого Аня плачет. она не плачет. Бля, видно, грохнулась или обожглась. Да она к маме хочет. Бля, ну как-то похуй, пускай идет, блядь, удачу. Да позвони. Нет. Ну все, я тогда конструктор забираю. Да что, нехрен было тут оставаться. Позвони, чтобы она пришла. Твоя мама. Бля, ладно. Сколько идет? 17 минут, ну давайте, пока будет 3 часа.